Это мой сына. Ну, что можно сказать? Мы его строили, как говорится, подстроили, и вчера мы в 8 часов уехали отсюда. Ну, как-то с такой, брат даже говорит, да я, наверное, останусь ночевать. Я говорю, да нет, поехали домой. Ну и дай бог всех убрал, как говорится. Ну а так. Вы сами а сколько років строили цей будинок? Ой, мы где-то 4, наверное. А кто-то жив в этом доме? А? Жили в этом доме? Да. Да. Ну, э, сын уехал где-то в 2020 году в Польшу, и... а тут такое. Честно говоря... Выходит, что повертаться некому. Ну, э, вчера я ему говорил, что э, окна и двери повылетали. Он говорит, ничего, окна и двери мы сделаем. А теперь уже и стены. Теперь уже... А сегодня? А расскажите, что вы чувствовали в той момент? Да, -то что -то меня я Я вообще ничего не чувствовала. Вот так все колотилось и трясло. Лекарства сколько понапивались, но... Ну. Сколько? Второй раз уже вот такое вот пережить. А если, если, третий раз уже не переживем. У вас в доме сейчас пострадало, нет? Да у нас и стены, это само сыпется все. И окно мы ну, вчера, окно застеклили. Ну, вроде не я вы... сегодня не выбило окно. А стены все сыпется со стен. Ну, как чудо. Прям мне казалось, что мимо меня пролетел. Угу. Позвонил дочке в город, чтобы вызвала этот пожарный. Та это тут ужас был. Это, это надо видеть, это не, не слушать.